Дорогие болельщики, поздравляю вас с Новым годом. Желаю в Новом году, чтобы исполнялись все мечты, а каждый день приносил радость и улыбки. Желаю вам в Новом году исполнения всех желаний и осуществления всех планов, которые вы себе задумали. Хочу пожелать вам в Новом году, чтобы все ваши планы были размечены, все ваши цели достигнуты, здоровье, чтобы никогда не кончалось, и чтобы на все ваши хотелки было много-много денежков. Пусть ваш Новый год сияет так же ярко, как мои ноготочки. Пускай каждый миг наступающего года будет наполнен любовью и заботой. Желаю в год кармы, чтобы карма вас не настигла. Дорогие болельщики, поздравляю вас с Новым годом. Пусть он будет наполнен смехом, любовью и дорогими моментами. Пусть этот Новый год, 2024, принесет вас силу, мудрость и несгибаемую решительность. А мы постараемся радовать вас яркими победами и красивой игрой. От всей души желаю вам только лучшего и нужного. Желаю исполнения заветных желаний и целого снегопада подарков. Hola, solo estoy aquí para desearles un feliz año nuevo, desearles mucha vida, mucha salud y mucho amor, sobre todo mucha empatía y que este año sea mucho mejor para todos ustedes. Желаю всем здоровья, счастья и самое главное, чтобы близкие люди всегда были с вами. Пусть в вашей жизни будет место для волшебства и ярких впечатлений. Vi auguro un buon anno e che sia pieno di amore e di felicità. Дорогие болельщики и любители волейбола, поздравляем вас с Новым годом. Желаем самое главное здоровья, улыбок, хорошего настроения, чтобы новогодняя сказка присутствовала в каждом доме. Пусть в Новом году вам сопутствует удача, море улыбок и хорошего настроения. До встречи в центре волейбола. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом! Feliz año nuevo! Buon anno! Всех с Новым годом! С Новым годом! С двух сторон мне светит, у меня дезориентация в пространстве, я же какая-то... Все, начинаем? Да. Куда смотреть? Не могу, не подожди, ребят, подождите, пожалуйста. Фух, я не запомнила. Три строчки. А как надо было? Ну ты что пришла? Ты меня будешь сейчас смущать. And should I introduce myself? Больше ничего не говорить? Все.